Также 1 февраля руководством ООО «Северный ветер» было заявлено кража, а именно хищение снегохода, находившегося на хранении на территории площадки АНОВ-3 стоимостью 446 600 рублей в период времени с 31 декабря 2016 года по 31 января 2017 года. По данному факту также возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 158 Уголовного кодекса, проводится расследование. 2 февраля было зарегистрировано ДТП. В 3 часа 10 минут в отдел полиции по обслуживанию города Кировска поступило сообщение о ДТП на 23-м километре автодороги Апатиты-Кировск, в результате которого пострадала женщина 86-го года рождения, которая от полученных травм в дальнейшем скончалась. В настоящее время проводится проверка, устанавливается обстоятельства происшествия.